Чуть послушал, я иногда ради развлечения слушаю Балашова. У него тоже канал растет, его вот я с этим поздравляю. У него каждый день одно и то же, как у Швейца, у Швейца там и Ермак агент России, опа Ермака, а у Балашова зеленая нечисть. Ну, в общем, он дает координаты, подписчики пишут, как вас найти. Он дает четкие координаты своего отеля, как его найти легко, это берет через РНББ. Это бронируйте проживание в отеле, я с вами повстречаюсь. Ну то есть Балашов не подписан на мои влоги, и я так понял, он настроен, намерен повторить судьбу Троцкого. Потому что когда-то в один день придет в отель э, посетитель, который принесет с собой кирку, да. Кирка Меркадера. Балашова там слушал чуть-чуть, но он, он, он Оливье говорит такое, мягко говоря. Сказал, что Сталин неплохой, няшка по сравнению с другими был. Ну, жалко, что Балашов тогда не родился. Вообще, человек такое рассказывает, что ни на одни уши не натянешь. Гайдай я чуть послушал, Сергей Гайдай, очень любит Ликванью. Наверное, Сергей Гайдай мало прочитал про Ликванью. Да. Там на каторгу улетал очень быстро. Вот то, что говорит Сергей Гайдай по телефону, то у Ликванью ему уже бы голову отрубали. Раз 800 за последний месяц. Все кого-то любят, не, не, не читая вообще об этих людях. Балашов опять взялся за свое, в общении с этим Юрием Коновальчуком. Коновальчук на стороне Украины возражал к нему аплодисменты мои. А Балашов опять, нам надо покаяться перед поляками, за Бандеру, за Волынь. С какого хера? Товарищ Балашов, учите историю. Вы человек поверхностный, вы полная копия этого товарища Арестовича, великого философа. Вчера этот Юрий Коновальчук был молодец, уважение. Там Балашов выступал у этого Юрия Коновальчука, говорил, что... Или Ковальчука, не запомни его фамилию. Что у россиян проблемы с частными платежными системами, карточками. Это бред. У меня знакомый из Москвы, у него 8 карточек платежных. Киргизские, открыл еще узбекские карты, казахские, грузинские, револют открыл. Он всеми финтехами пользуется. Вообще нету проблем платежей. Там сказали, что Балашов полностью ответил на вопросы этому Павлу Себясовичу. Во-первых, Павел Себясович потерял нить, он не оперировал Балашову. Во-вторых, Балашов никогда не жил при военных режимах. Он жил при Советском Союзе, это была страна партийной диктатуры. А партийная диктатура и военная это разные вещи. Если мой папа, когда работал в горковой партии за отдела, он контролировал милицию, прокуратуру и КГБ и армию. Партийный контроль был. И он являлся противовесом для общества. Он мог любого поли... милиционера отдрючить так, что мама дорогая. Но когда начинается военная диктатура, это совсем другое. То, что было при Брежневе, покажется Балашову цветочками. Не дай Бог, он попадет в военную диктатуру. Поэтому про эти горошки он просто должен забыть. И как либертарианец не говорит такое. Геннадий Викторович Балашов. Большим уважением. Вчера очередной скрин сделал роддом до комментариев Балашова. Из четырех комментариев... Антиукраинскость дикая. Балашову вообще пофиг, что у него там комментирует. Почему? больше что это его устраивает. Потому что у Балашова очень много пророссийских лозунгов, начиная от того, что этот режим борется с РПЦ. Балашова тяжело слушать, и если ты развел такой гадюшник в своих комментариях, то ты, значит, к этому нормально дышишь. Просто Балашов же, он шифруется, он до конца не договаривает. Да. Он же с первого дня говорил, что Киев надо было сдать. Не надо в Киеве вести боевые действия. Потому что у меня там недвижимость. То есть, если у Балашова недвижимость, то Киев надо сдать. Он какой молодец. Балашова слушал. Ну, он там про сказки рассказывает постоянно. Вчера я смотрел выпуск. Там все про сказки. И ну, в разрезе Зеленского. Мне кажется, это сейчас самый серьезный хейтер с Украины против Зеленского. Он против передачи НДФЛ военного, хотя бы частично армии. Я хочу спросить у Балашова, а чем отстреливаться тогда? Вот чем отстреливаться? А как окапываться? Вот Балашов говорит, надо окапываться, хвалит за какие горошка Заужного. А как Заужному воевать, если у него не будет кошки? Если вы на фронте Два месяца не заплатите зарплату, он рухнет, этот фронт. Вот раздвоение личности. Вроде вы финансово образованный человек, но иногда льет бензинчик чисто пророссийский. Конечно, не надо передавать НДФЛ. Пусть условный Филатов строит еще 27-ю площадь в центре Днепра. До Днепра недалеко от Авдеевки. На машине вообще пару часов. Ну, он критикует Зеленского сейчас с утра до вечера, ему каждый день в США приходят повестки в суд. Так, на нем закончили. Скажу еще сегодня о Балашове. Он там нарративы начал продвигать активно, что мы должны капитулировать. Мы должны подписать все Минские, какие только можно, и пойти на все возможные уступки Российской Федерации. Это он говорит открытым текстом. Вот это он говорит всегда. Просто надо его умно и правильно слушать. <coughs> Балашов всегда за капитуляцию. Он еще просил тогда зимой 23-го года сдать Киев. Говорит, Киев надо сдать, надо воевать в полях. Зачем Киев разрушать? <coughs> ну, про Балашова я уже упоминал, что его последнее подписать все минские, которые потребует э, Путин. Путин потребует потребует не Минске, он потребует капитуляции, денацификации т.д. и т.п. Наш единственный способ выжить, это про нее тоже раньше говорил Балашов, но сейчас он про нее мало говорит, это линия обороны. Что Путин устал умирать на нашей линии обороны. Тогда война перейдет в э, затухший цикл, а потом уже ты Путин умрет она будет по умолчанию. Если какими-то ракетами будет стрелять, наша задача власти будет сделать нормальное ПВО, чтобы эти ракеты сбивать. Все. Чтобы какие-то бараки 9 израильские стояли у нас и сбивали любую баллистику. Другого пути нет. То, что предлагает Балашов, это чисто в виде капитуляции. И мне 5.10-5.11 не пишите, пожалуйста. Я ж Балашова еще хочу в разрезе Саакашвили сказать, он на Саакашвили постоянно льет грязь, Я 10 вогов слушал. Саакашвили преступник, палач, он сидит по закону. Саакашвили это единственный президент в мире, который делал реальные либертарианские реформы. Но у нас такие либертарианцы в Украине, которые призывают в военной диктатуре, какие горошка. И но это люди без логики. И человека, который реально проводил реформы, либертарианские, он называет палачом. До... У меня две жены были грузинки. Одной фамилия Киквадзе, другой Квачадзе. <coughs> Я прекрасно знаю, чем дышала Грузия до Саакашвили. Это преступность, это пиковые российские воры. Это бандитизм. Вот э, чувак, который руководит Дбилиси, Каладзе, его брата Ливана похитили, отрубали голову. Выкуп за деньги. Я вчера приводил пример. Мамука Церетели, племянник Зураба Церетели, мой товарищ в сборной Грузии по футболу играл. Среди белого дня центре Тбилиса выкинули с БМВ и уехали на ней. Я товарища, переводчика Шеварнадзе, вывозил из Тбилиси в грузовике с овощами. Только 5 часов вечера наступало, солнце садилось, начинались перестрелки при Звяде Гамсахурде. О чем вы вообще говорите? Вы сумасшедшие. Палач. Там надо было бы наводить порядок с утра до вечера. Одни бандиты были, уголовники, наркоманье. Все. Этот человек, принял такую отставую страну, возродил ее, сделал реально цветущим садом. И не вам поганые рты открывать, давать ему оценку. Я вообще, ну, я же говорю, вы вдумайтесь, у нас, типа, лидер либертарианцев призывает к военной диктатуре. Ну, он умный. Вы, вы послушаете, что он чешет. Я там одного еще русака забанил. Он говорит, я, вам, я ему ярлыки вешаю. Постоянно ну, обитает на сайтах Вадима Карасева. Ну, там, где Вадим Карасев, там же Ермолаев, пророссийская рожа и другие ему подобные. И он говорит, что я ему ярлыки вешаю. Ну, для него тоже Саакашвили преступник. Да вы... Украина криминальное государство. Ну, вы даже не представляете, что себя Грузия тогда представляла. И сейчас в руководит друзья, акционер Газпрома и пиковые блатные Москвы, грузина. Поумные. Что-то позаписывал, какие-то темы, не могу понять, что я писал. Ну, пропущу, извиняюсь. Я ж по Балашову еще два слова скажу. Я приводил пример финнов. Я приводил пример режима Бенниша. Бенниш уступал ему. Он же ему отдал судеты. Он сказал, какие еще надо подписать законы. У него еще была одна проблема. У Чехов это юг, одни венгры были. Тоже пронемецкие. Гитлер сказал, все, пацан, ты рухнул, я заберу тебя всего. Так не работает, как говорит Балашов. Он бред говорит. Он хочет, чтобы его дом на центральной улице в президентском районе сохранился. Любым способом. Пофиг под какой властью. Он хочет этого. Все. Его ненависть к этому Зеленскому просто заполонила его мозги. И вот этот друг, журналист такой светленький, они что-то запишут на следующей неделе в ОХ, и опять эту дуели начнут нести. Я послушал одно и то же. Ну, смените пластинку. Ермак Зеленский, понятно, слышно. Скажите что-нибудь другое. И без сказок, пожалуйста. Вот его любимая страна США. Он же дрыснул в США. А он США. Хочет узнать историю? Бостонский чайный бум. Там же пол США были за корону Британии. И все так однозначно было. Но американцы оставили свою независимость, ревоканты. Сказали, убирайте вон и процветающая страна. Приводил пример этой Аргентины. Все за свою независимость боролись. Я говорю, если подписать, как говорит Балашов, с россиянами Минск-9, да, то он и в задницу, и в передницу трахнет нас. Это тех, кто станет на коленке. А таких, как я, повесят просто. Я по Балашову беру где-то интервал диеты. В месяца три пока не буду слушать мужа. Он, ну, он призывает к капитуляции.